Мы находимся на пятом этаже торгового комплекса Галерея на открытии парка аттракционов хэппи лон И я хочу спросить, вы когда-нибудь замечали, насколько похожи друг на друга все торжественные открытия и городские праздники в Петербурге? Ну серьезно, как будто у каждого организатора на столе лежит один и тот же план мероприятия. Так, дети, исполняющие пусть и под фонограмму веселые песни, обязательная часть любого подобного мероприятия. Вездесущие лицедеи сейчас появляются на всех сборных концертах. Разумеется, нужен и тот, ради кого все придут на мероприятие. Иван Андреевич, нет ни не крылов, ургант, собственной персоной. Ну что за торжественное открытие без медленного разрезания красной ленточки блестящими ножницами, взятыми с бархатной подушечки из рук маленькой девочки. и, конечно, финальное падение пары сотен шаров под громогласные аплодисменты восторженной публики, скандирующей... Хотя а кое-кто не готов присоединиться к овациям. Ургант, я лучше его. Ну а что же зрители? Как им новый парк развлечений? Ну, он очень детский. Шутки шутками, но здесь и правда есть на что посмотреть и во что поиграть. Да, конечно, для детей это вообще шикарно. Вот мы просто зашли сюда и, как бы, наверное, тоже вспомнили детство в некотором роде. Стрелялки, машинки, аэрохоккей. Заядлые геймеры уже здесь. Но мы как бы с друзьями любим японские разные игровые автоматы. Их по Питеру очень мало раньше было, по разным концам города, и, а теперь многое в одном месте. От такого бы не отказался и Жан Рено. Казалось бы, все счастливы: одни стучат белком по голове, другие самозабвенно убивают чудовищ, третьи с трудом находят слова. Ну, я была на батуте прикольно, и еще тут джунгли вверх вниз. Но ну, отчего а чего я до сих пор слышу?